Мощнейшее землетрясение, что стало с атомными подлодками. Трамп напомнил о счетчике. У Путина осталось чуть больше недели. Последнее китайское предупреждение. Министр финансов США назвал Пекину цену. Бомбы вместо дипломатии. Первый залп торговой войны. Не окажется ли он самоубийственным для Москвы? Кто подменил Трампа? Президент США делает новые, неожиданные заявления. Торговля вместо войны. Сближение старых врагов продолжается. Достаточно было избавиться от одного посредника. И многое другое. Самые важные и срочные новости. Эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в Украине, России, Беларуси и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. А начинаем с мощнейшего землетрясения у берегов российской Камчатки. Максимальная магнитуда составила 8,7. Таких толчков тут не фиксировали 70 лет. Я домой. Эпицентр находился почти в 150 километрах от Петропавловска-Камчатского и более чем в 360 километрах от Северо-Курильска. После главного землетрясения было зафиксировано еще 3 десятка с интенсивностью от 2 до 5 баллов. Авторшоки магнитудой до 7,5 будут продолжаться не менее месяца, предупреждают российские геодезисты. Сегодняшнее землетрясение стало серьезным испытанием для всех нас. Власти Камчатского края сообщили о наличии пострадавших. Люди получили травмы, в основном выбегая из домов. Один человек выпрыгнул из окна. В Петропавловске-Камчатском были зафиксированы перебои с электричеством и связью. Повреждено несколько зданий. На 15-м детском саду произошло обрушение части фасада. Слава богу, никто не пострадал, детей не было. В Елизовском районе края была зафиксирована волна цунами высотой до 4 метров. Некоторые паблики отмечают, что землетрясение произошло в 130 километрах от Ачинской бухты. Там располагается база российского военно-морского флота «Рыбачий». Место базирования подводных лодок, в том числе атомных. В Японии около 2 миллионов человек получили рекомендацию эвакуироваться. В связи с землетрясением было объявлено предупреждение о цунами на побережье Тихого океана от префектуры Хоккайдо до Вакаямы. Ожидается максимальная высота цунами до 3 метров. Сотрудники атомной электростанции в Фукусиме были эвакуированы. В ее работе не зафиксировано никаких нарушений. На Гавайях жителей тоже призвали эвакуироваться. Пожалуйста, отнеситесь к этому очень серьезно и не спускайтесь на пляж, не смотрите на волны, заберитесь как можно выше. Жители прибрежных районов призвали подняться хотя бы на 4-й этаж зданий или уйти на возвышенности. Предприняли меры безопасности и власти ряда других стран – Колумбии, Фиджи, Самоа, Тонга, Микронезии и Соломоновых островов. У Путина нет времени до 3 сентября. Президент США еще раз подтвердил, что не оговорился в понедельник, когда заявил, что сократит свой 50-дневный ультиматум. Господин президент, вчера вы упомянули, что измените срок для России на 10-12 дней. Этот срок уже наступил или когда мы сможем увидеть официальное заявление о новом сроке? Знаешь, что я вам сейчас расскажу? Хотите сенсацию? Все остальные закройте уши. Вы готовы? 10 дней от сегодня. Это заявление прозвучало в президентском самолете по пути из Шотландии в США. Дональд Трамп отметил, что не получил никакого ответа от Путина и назвал это позором. А потом, знаете ли, мы введем пошлины и все такое. И я не знаю, повлияет ли это на Россию, потому что он, очевидно, хочет продолжать войну. Но мы введем пошлины. 14 июля Трамп заявил, что недоволен Россией и пообещал вторичные пошлины примерно в 100% в отношении страны и ее торговых партнеров в случае отсутствия прогресса в урегулировании войны с Украиной в течение 50 дней. Однако в понедельник, 28 июля, Трамп заявил, что очень разочарован в Путине и сократил поставленный срок.
Одновременно Вашингтон продолжает давление на Пекин. Один из ключевых игроков в команде Трампа, Скотт Бессент, министр финансов США, провел переговоры с китайскими товарищами в Стокгольме. Он описал им близкую перспективу. Сейчас в Сенате США рассматривается законопроект, который, по-моему, наберет 80 или 90 голосов обеих партий в Сенате США. Он предоставит президенту право применять вторичные пошлины на российскую нефть, находящуюся под санкциями, в диапазоне, по-моему, от 0 до 0,05%. Похоже, коммунистический режим в Пекине пока не готов отказываться от российского черного золота. Китайцы очень серьезно относятся к своему суверенитету. Мы не хотим ущемлять их суверенитет. Так что, если они хотят платить 100% пошлины... Министр финансов США также напомнил, что такие же санкции ожидают и других покупателей российской нефти. В Кремле продолжают игнорировать ультиматум Трампа. Россия ночью нанесла удар по Киеву, Харькову и Павлограду. В атаке участвовали почти 80 дронов, в том числе 8 с реактивными двигателями, сообщили воздушные силы украинской армии. В Днепропетровской области ранены 2. Удару подвергся город Павлоград. Повреждена железнодорожная инфраструктура. В Киеве в результате атаки повреждения получил многоэтажный жилой дом. Росія абсолютно не звертає уваги на всіх у світі, хто прагне закінчити цю війну. Владимир Зеленский обратил внимание, что Россия продолжает удары после заявления Трампа о сокращении срока ультиматума. Все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Президент Украины призвал мир продолжать оказывать давление на Москву и усиливать санкции. Пока Пекин цепляется за свое суверенное право покупать российскую нефть, Москва наносит товарищам-коммунистам удар в спину. Росстандарт запретил импорт китайских грузовиков Донфэнг, Фотон и Ситрак. Официальной причиной принятия такого решения является выявление нарушений обязательных требований, представляющих опасность для жизни и здоровья водителей грузовиков и остальных участников движения. В частности, речь идет о несоответствии требованиям эффективности тормозной системы, уровня звука, излучаемого движущимися транспортными средствами и так далее и тому подобное. Но нельзя не заметить, что это решение появилось после недавних заявлений АвтоВАЗа, ГАЗа и КАМАЗа о планах перейти на 4-дневную рабочую неделю из-за обвала продаж. Представители российского автопрома хором винят в своих бедах недобросовестных зарубежных, читай, китайских конкурентов. Как думаете, совпадение или это уже российско-китайская торговая война? Пишите в комментариях. Историческое заявление. Президент Армении призвал открыть ворота Сюникской области, которую в Азербайджане называют Зангезурским коридором. Это участок армянской территории, через который может быть обеспечена транспортная связь между основной территорией Азербайджана и его Нахичеванской автономией. Теперь попасть в Нахичевань из основной части Азербайджана можно только воздушным путем или в объезд через Иран. Вагн Хачатурян заявил, что сделать шаг навстречу соседям нужно для будущего экономического развития Армении. Если нам удастся открыть ворота Сюника, а я имею в виду 43 километра этой территории, можете не сомневаться, нам станут доступны серьезные перспективы для роста и развития. Президент добавил, что армянский проект «Перекресток мира», направленный на разблокировку транспортных путей на Южном Кавказе, в том числе между Арменией, Азербайджаном и Турцией, получает положительный отклик у международного сообщества. Наша цель как можно скорее подписать мирное соглашение. Ереван и Баку пока не пришли к соглашению по тому, как будет использоваться данный коридор. Недавно посол США в Турции Томас Барак заявил, что Вашингтон готов принять участие в управлении этой территорией, взяв ее в аренду на 100 лет. В Ереване это предложение отвергли, хотя недавняя встреча Ильхама Алиева и Никола Пашиняна, а также публичное заявление обеих сторон вселяют надежду на скорое и позитивное решение давних споров. Может, так хорошо пошло потому, что из всех переговоров удалили представителей Москвы? Что думаете? Пишите в комментариях. Дональда Трампа как подменили. Президент не только сократил ультиматум для Кремля, но и сделал другое важное заявление. Можно смело сказать, неожиданное, учитывая его жесткую позицию в отношении миграционной политики. Хозяин Белого дома ответил утвердительно на вопрос журналиста немецкой волны, позволит ли он оставаться в США беженцам из Украины до завершения войны.
У нас много людей из Украины, и мы работаем с ними. С 2022 года в Соединенные Штаты от российской агрессии бежало более 240 тысяч украинцев, воспользовавшись специальной программой, одобренной президентом Байденом. В феврале текущего года телеканал CBS News сообщил, что администрация Трампа приостановила рассмотрение всех иммиграционных заявлений, поданных мигрантами, в том числе из Украины. В марте агентство Reuters со ссылкой на источники информировало, что администрация Трампа планирует отменить временный правовой статус для украинцев в США. Пресс-секретарь Белого дома тогда в ответ заявила, что никакого решения еще не принято. Позже сам Трамп заявил, что вскоре примет решение относительно статуса украинских беженцев в США. И вот позиция президента стала ясна. И как вам эта новая версия Трампа? Пишите в комментариях. Отдельное спасибо за то, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно для того, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. Доброго вам вечера, до новых встреч и хороших вам новостей.